Снова ветер хулиганит, дыбом снег поднял на крышах. Кроме крепкой русской брани, вряд ли что еще услышишь. Закружилась заверуха, люди, ветер, снег, лопаты. Лексикон так режет ухо от отборнейших дебатов. Потешается погодка, чтоб январь не забывали. Мистер Ветер знает четко, крепче духа найдешь едва ли. А устанет беленица, склонит голову к метели. Хоть и те, конечно, птицы, но, признаться, как же пели.